Так, итак, продолжим. Для гидроэлектростанции в Карпатскую область, там какую-то, не помню, был Межгорский район, по-моему, был заказан такой вот генератор с контроллером отбора мощности для зарядки аккумуляторных батарей. Это для гидроэлектростанции. В данный момент здесь стоит дрель, как бы для тестировки этого генератора. Сам генератор на 80 вольт рассчитан при 800 оборотах. Нормальный режим работы его от 800 до 1000 оборотов получается. 8 полюсов, 24 паза, номинальной мощностью 150 Вт. Ну, а фактической мощностью потери здесь, на проводам там где-то порядка 120 Вт получается такое устройство. Значит, продолжаем дальше. Имеется такой контроллер. На контроллере у нас есть определенные функции. Индикаторное табло заряда аккумуляторных батарей на 6 светодиодах. Под каждым светодиодом там есть подписано, какие у нас идут напряжения. При вот этом зеленом светодиоде, где напряжение 14 вольт, он отключает аккумулятор от генератора полностью. То есть свидетельство того, что аккумулятор заряжен, его надо отключить. Весь этот сыр-бор изготавливается для того, чтобы... Почему? Можно было, многие скажут, можно было сделать как бы зарядку без зарядки, прямо 220 вольт, и пусть человек пользуется. Но звучит хорошо, заманчиво, но не получается, так как у нас очень маленькая мощность водяного потока. И при нагрузке у нас же сразу получается, что идет падение напряжения. И естественно же обороты турбины падают при нагрузке. И не получим мы ничего хорошего. Одна-две лампочки светиться будут, но если мы дадим полную нагрузку, обороты упадут, вольтаж упадет и все. Поэтому на 100 метров расстояния был изготовлен такой генератор. Номинальное напряжение 80 вольт, как я уже говорил. И выходное напряжение для аккумуляторных батарей у нас 16-17 вольт получается для заряда аккумуляторных батарей. Здесь стоит трехфазный трансформатор. Сейчас попробуем показать, вернее, немножко мы расскажем по внешнему виду. Там индикаторное табло, 3 автомата, 3 фазы ввод. Значит, есть переключатель в автоматическом режиме и в ручном режиме работы. Есть светодиодный индикатор отключения аккумуляторной батареи от заряда. Все. Ну, с этой стороны у нас выход на зарядку аккумуляторных батарей. И ввод питания 3 фазы. И 20-амперный предохранитель стоит у нас. Сейчас попробуем как бы... Ага, это я уже все как раскрутил. Открыть вот это вот все и посмотреть, что там у нас внутри. Значит, как я говорил, 3 автомата. Внизу вот здесь намотан трехфазный трансформатор специально. Индивидуально изготавливался. Индикаторное табло светодиодное. Серийного производства, не персонального изготовления. Диодный мост. 3 диода. 3 диодных моста однофазных. Каждая фаза выпрямляется, потом все в параллель идут. Автомобильный компаратор. То есть автомобильное реле зарядки автомобиля ВАЗ. Ну, классика, скажем так, 2101, 06, там идентичные будет. Дальше идет у нас полевой транзистор. Вот, мы его сейчас ближе приблизим. ИРФ 4110, номинальной мощностью 100 ампер, по-моему, да, 100 или 100 вольт, да, 100 вольт и 150 ампер номинальной мощностью. Конечно, это с запасом, с огромным запасом, ну пусть будет, чтобы не вышел со строя. Этот транзистор как раз у нас отключает аккумулятор и подключает аккумулятор к заряду. Дальше идет трехфазный конденсатор. Ну, это как бы подтянуть реактивку, так как у нас боремся за каждый ватт мощности. Нападение на проводах, реактивная мощность на проводах, мы поставили такой конденсатор для подтягивания реактивной мощности с генератора, чтобы получить максимум на выходе.
Вот такая вот штучка. Сейчас попробуем затестировать это все, показать, как это работает. Закроем наше счастье. Или может счастье Богдана с Карпат, скажем так. Внешний вид. У нас здесь есть сейчас без аккумулятора вот такая вот лампочка подключенная. Как бы мы ее положим вот здесь. Так, чтобы она не мешала никому. Вот. Аппарат снимем. Так, и запускаем сам генератор. Дрель у нас идет. И вот у нас работает лампочка. Сейчас эта лампочка отключится, когда достигнет 14 вольт. Оп, она отключилась. И обороты упали, она опять подключилась. И вот, и светится, она зеленый цвет делает. Лампочка отключена. Чтобы ее запустить, эту лампочку, мы сейчас делаем такой вот ручной режим. И потом обратно она опять будет работать. Таким образом. Так как я делаю это все сам, мне сейчас сложно показать обороты, но попробуем. Сейчас мы попробуем убрать эти. Вот таким вот образом. Что у нас здесь светится? При нагрузке обороты падают, болгарки, конечно. Так, светоиндикаторное табло показывает нам, что мы сейчас вырабатываем 12,4 вольта. Ну, это упало обороты болгарка, ой, дрелька, извиняюсь. Таким образом. Ну и у нас есть вот такой вот. Ну, дрелька как сама по заказу, обороты меняет. Посмотрим, какие у нас сейчас. Это много. Это много. Ну вот, 917 оборотов. Так, да и напряжение у нас можно сказать, на исходе 14 вольт. Это в ручном режиме, сейчас он отключится просто-напросто. Вот, пожалуйста. Это типа аккумулятор мы зарядили. Так, ну это еще не все. Сейчас попробуем подсоединить аккумулятор. А ну, Коль, поможи мне. И вот этот вот проводочек, вот, подсоедини к этому аккумулятору. Вот сейчас мы подключаемся к аккумулятору и вот видим на табло, что аккумулятор наш убит и показывает всего-навсего 11,8 вольта. Так, и пытаемся мы запустить обратно генератор. Вот пошла зеленая, это заряд. И чем дольше мы будем его гонять, тем дальше будет продолжаться светодиодная индикация. Вешивается по донату. Вот таким вот образом он дойдет до 14 вольт, естественно, отключится. Но так долго мы продолжать это не будем. Вот опять он перешел. Ну, аккумулятор убитый. Но сейчас еще и светится зеленая лампочка. Уже не подзаряжена. Все. Спасибо за внимание. Ну и попытаемся выключиться. Еще раз это все. Вот провод, вот генератор. Он подходит к генератору, заходит в блок, с блока на аккумулятор. Убитый аккумулятор.